Небеса поведают славу Божию, творение же руку Его возвещает твердь. День дни отрыгают глаголы, ночь ночи возвещает разум. Ни суть речи, ни же словеса, их же не слышат согласия их. Во всю землю изыди вещание их, и в концы вселенные глаголы их. Солнце положи селение свое, и то, яко жених, исходя от чертога своего, возрадуется, яко исполин тещий путь. От края небесе исход Его и сретение Его до края небесе, и нести же укрыться теплоты Его. Закон Господень непорочен, обращая души, свидетельство Господне верно умудряющее младенцы, оправдание Господне право веселящее сердце, заповедь Господня светла просвещающая очи, страх Господень чист пребывая век века, судьбы Господни истинны, оправданны вкупе, вожделенны паче злата и камень, и честно много, и слаша паче меда и сота, ибо раб твой хранит, я всегда сохраните я воздаяние много, грехопадение, кто разумеет, от тайных моих очисти мя, и от чуждих пощади раба твоего, аще не обладает мною, тогда непорочен буду и очищусь от греха велика, и будут во благоволение словеса уст моих, и поучение сердца моего пред Тобой выну, Господи, помощниче мой и избавителе мой».